Вы знаете, Микрофон говорит. самый уважаемый наш член Член нашего коллектива. нашего кружка. Умница, красавица. Я не знаю, сколько... Мне нет слов. Мне нет слов. Очень уважаю. И советую всем. Очень приятный, умный, интересный человек. Happy birthday! Ура, ура! Секунду, Рома, вы вытягиваетесь. Послушайте, действительно, я не знаю, как ты звонила, надо было писать. Я писала, но я еще и Ромочка, звонила. давайте вытяните счастливый билетик сегодня. Кто у нас сегодня? Сядьте, вы сейчас свой вытяните, это будет вообще смешно. Но на всякий случай. Итак, цифра великолепная. 008. 008. Вот Римочка. Вот Римочка получает билет. Вот какая. Аплодисменты провожаем именинника на место. Спасибо, Ром. Спасибо. Римочка, это вам. Да, повезло. Давайте еще раз танцуем, споем. Давайте. Рома, хотя не с шаландами, но танцуем. Шире круг. Поехали, поехали. Еще раз поздравляем Рома с днем рождения. Шаланды полные кефали. По лесу гостя приводил. И все бендюжники вставали. Когда в пивную он входил. Снег море за бульваром. Каштан над городом цветет. Наш Константин берет гитару. Happy birthday, Ромочка! Я вам не скажу за всю Одессу. Вся Одесса очень велика. Но и молдаванка, и песни обожает гостю моряка. Но и молдаванка, и песни обожает гостю моряка. Мачка Соня как-то в мае на правом берегу баркас ему сказала: все вас знаю, а я так вижу в первый раз. Ответ раскрыт, Казбека пачку, сказал ей Костя с холодком. Вы интересная чудачка, Соня, где найдите телефон? Так в чем дело, я не Я понял. вам не скажу за всю Одессу. Ага. Вся Одесса очень велика. Но и молдаванка, и песик. Давай, попой, попой крутим. Фонтан черемухой покрылся. Бульвар французский был в цвету. Наш Костя, кажется, влюбился. Чуть-чуть. Кричали грузчики в порту. А в этой новости неделю все шумели рыбаки. На свадьбу грузчики надели со страшным светом по шмыку. И все вместе я вам скажу за всю Одессу. Маму. Вся Одесса очень